Сегодня мы готовим фаршированные перцы. Избавились от внутренностей. Так, у нас фарш, тут свинина с говядиной, лук и риса немного. Для начала переваливаем фарш в лук. Сюда же закинем рис, соль, перец. И все это перемешаем до однородной массы. Добавляем риса. Солим. И добавляем смесь перцев. И хорошенечко перемешиваем, чтобы все перемешалось. И поставим оттаивать на печку. Ну все, фарш готов уже. Растаял у нас, он застывший был. Все перемешалось. И будем сейчас фаршировать уже в перцы. Прям так плотненько набиваем, чтобы там везде воздуха фарш там попал, не осталось. и воздуха не осталось, да. Прям так плотно трамбуем. Мы уже прохаванные в этом деле. Да. Будьте и вы. Один готов. Иду костер разводить. Не подрасчитали чуть-чуть фарша. Вот уже третий фарширую, а фарш заканчивается. Ну ничего, кроме перец добавим, перец сладкий, вкусный. Этого нам вполне достаточно будет. Все, всего вышло 3 перца. Сейчас идем, разогреваем казан, заливаем водой. Это уже Саня занялся этим. Кипятим воду и закидываем перцы. Смотрим по готовности. На улице сейчас, значит, минус 2 градуса. Ночь будет сегодня, скорее всего, теплая. И подкладывать мы будем в раза 2, наверное, меньше. Подложим где-нибудь часа 4. Ну и уже утром проснемся, уже конкретно будем топить печь. Поэтому, друзья, не переключаемся. Всем приятного просмотра. Погнали. Все, время пришло закидывать. Пахнет вкусно. О, водичка кипит. Самый раз. Хороший знак. Первый пошел, Много воды налил. второй пошел и третий пошел. Прям Нормально. очень много. Нормально воды, даже маловато еще чуть-чуть. Да где уж маловато. Да она еще выкипит сейчас. Ну и сколько там воздуха? Угу. Ждем-то сколько? Ну минут 20. Потом проверим. Точно скажем. По готовности, в общем, смотрим. Да. По готовности риса. Вот он, друзья, верстачок стоит, ждет завтрашнего дня. Минус 2 градуса. Минус 2. Сегодня будет тепло. Я говорю, сегодня даже, наверное, Давай посмотрим. подкидывать, наверное, даже не будем. Все стоит, держится. Ну вот здесь, да. Вот тут чуть-чуть высоковато, блин. Друзья, все уже давно знают, что с этой пилой у нас проблемы. И на данный момент мы определяемся, какую пилу для себя выбрать. Поэтому, друзья, давайте перейдем на e-каталог и подберем для себя варианты. Заходим в раздел пилы, далее выбираем ценовую категорию, там, допустим, от 10 тысяч до 15 тысяч пусть будет. Выбираем мощность и показать результаты. Смотрим, листаем. Вот штиль 180 нам вполне подойдет. Заходим, смотрим отзывы, обязательно смотрим отзывы, характеристики данной пилы и в каком городе можно приобрести. Друзья, ссылочки
На Е-каталог оставим в описании. Переходите, смотрите, выбирайте. Думаю, для вас это будет полезно. Так, что тут у нас? Перцы готовятся. Перевернем. Все вроде как не готово. Сейчас попробуем рис. Ну, рис почти готов. Пускай еще варится. И скоро будем доставать их уже. Вот и все. Полчаса. Ну да, полчаса где-то прошло же. Полчаса и перцы готовы. Как запах? Запах вообще вкусный. Запах лета. Да, запах времена балагана, когда мы делали все на коленках. Первый готов. Воды много добавили, очень много воды. Второй поехал. Ну, один еще там останется. Ну, пускай Если плавает. не наедимся, то да по-любому не наедимся. Да. То один на двоих бабахнем. Ох, вот это да. Нет, вроде перец сварился. Да? Угу. Нормально, вкусно. Вот, друзья, я надеюсь, мы, Михалыч, с тобой наедимся этим, потому что мы не ели сегодня весь день, кроме сала, хлеба и лука. Это еда тоже. Ну и чай еще пили. Ну, блин, ну все равно. Все равно. Ну должны там что, полкило мяса, фарша полкило считать. Да. Перец, Рис, перец. еще вода. Режет так режет. Просто нож, что тут скажешь, блин? Просто нож просто режет. Вот это запах. Угу. И бульончики, и да вообще все вкусное. И вечеринка вкусная. Пробуем. Рис не готов. Угу. Да? Угу. Внутри не готов. Сильно-сильно прям не готов. И лук хрустит. Есть это можно? Да. Ладно, все равно. Давай поедим уже. Я голодный просто как зверь. Вкусно главное. Да. Главное, чтобы было вкусно. Всем приятного аппетита. Приятного. О, перцы просто махом улетели вообще. Просто 2 минуты их нету. Обалденная вещь. Очень-очень крутая. Чайком сейчас все запьем. Немного отдохнем, потому что, ну не немного, а уже до завтрашнего утра. Да, сегодня много дел сделано было. И это отлично. Это отлично. Димоновские кружки. Походный оптимист. 3 штуки подарил мне, Степе, Мишане. Хорошие кружки. Поехали. Завтрак у нас такой. Чаек, колбаска, еды нету. Обычно еда оставалась с вечера, а в этот раз ничего не осталось, и поэтому бутерброды с чаем, а позже сделаем что-нибудь покушать. Пока что завтракаем и идем доделывать верстак. На улице прекрасная погода. С утра было солнце. На улице плюс 5 градусов. Весна
весна. Прикольно, да, весна пришла. Посмотрим, как будет сегодня температура. В избе было, ночью было более-менее спать. Ты как, замерз, не замерз? Да не, вообще не замерз. Подкладывали в 4, в 7, ну и все. Но было не холодно, когда просыпался, да, правильно? Тогда, ну, сколько там, 15 градусов было где-то в избе и все. Ну тут ниже 15 вообще никогда, по сути, не отпускается. Что, друзья, привет. всем привет! Вы на канале Ипатыч Михайлович. Доделываем сегодня верстак. Будем стругать доски, равнять, подгонять. И все увидите, друзья. Всем приятного просмотра. Давайте подписываться на канал, ставить лайки и писать комментарии. Погнали! Все очень стремительно стало таять. Температура на улице плюс 5 градусов. С крыши уже все капает. С этой стороны, где труба, где печка, вообще сосульки уже свисали. Я их только что сбил. Сегодня вот эти доски надо все обработать, забить. В общем, сегодня надо сделать полностью готовый верстак. Потому что завтра мы уже уходим домой. Вот, одна есть. Можно и поесть, как говорится. Опа. Кора почему-то очень тяжело отходит. Вроде дерево сухое. Ну вот, кора сухая, прилипшая, поэтому плохо отходит. Две есть, осталось самое сложное — это горбыль. Вон тут сколько всего. Сколько коры. Очень много времени отнимает то, чтобы ошкурить их. Поэтому пока это оставлю и займусь тем, что буду выпрямлять их, доски. А это к этому перейдем, я думаю, позже. Поэтому пока давайте займемся доской вот этой вот. Верстак мы делали под себя, под рост, чтобы не наклоняться, чтобы не было выше. В общем, получилось вроде как хорошо. Посмотрим, как это будет в деле. Покажет себя. А пока давайте приступим к строганию. Будем строгать столярные работы. Ох, рубаночком. Думаю, вот эту сторону буду чесать, она более ровная и на ней меньше задиров.
поэтому начнем с этой стороны. Михалыч, давай опоры ставить. Опоры ставить. Он бегает туда-сюда. Идет. Ну вот и одна обработанная доска. В принципе, нам что, хватит, да, Эд Михайлович? Да хватит что? Для каких-нибудь работ, что-нибудь делать. Уже как бы не на коленках будет это все делаться. Да и в принципе, что нам не дворцы же здесь ставить, правильно? Правильно. Примерно прикидываем, как будут доски сидеть, и в принципе нормально. Вот. Как бы. Вообще нормально. Под рост. Все сделано под рост. Этот горбыль сейчас чешется, состругается и снизу сделается паз. То есть, чтобы он был ровный с этими досками. Вот нам вполне достаточно будет этого верстачка под что-либо. Ну, что-нибудь делать, какие-нибудь мебель, допустим, ту же самую. Вот это вот как раз таки нормально. Да, вот это вот ровно. Ну ладно, На что, взлет пусть, идет. пусть уголок будет, идет на взлет, сколько смогу, я его сниму. Ну, Ну, это, почесать надо да. еще. Ну, даже относительно ровно все получается. Ну тут ровно. А нет. Вот этих почесать вот эти. Паз Их сделать. всех там. надо чесать, Ну, их всех надо строгать, потому что надо. надо. Пошли перекусим. Я не хочу есть. Я б чай попил. Пойду поем туда. Пойдем чай попьем.
подгоняем только вторую доску до сих пор. Хотелось сделать не идеально ровно, конечно, но чтобы было хотя бы как-то ровно. Еще раз повторюсь, что в лесу при помощи рубанка и пилы нереально просто сделать что-то ровное. Реально, но на это уйдет просто дня 2-3, а то и больше, поэтому делаем как есть. Температура с плюс 5 опустилась до 1 градуса. Почти 0. Становится прохладней. Работа идет. Верстачок делается. 2 доски уже подогнаны. И где-то еще 2 доски. Вот. 1. И вот 2. Покрутили, повертели, в общем. И подогнали вроде более-менее ровно, так скажем. Большего нами не надо. В принципе, этого будет вполне достаточно. Верстак получается 2 метра, чуть больше, и 80 сантиметров на ширину. В общем, такое вот решили сделать. Интересно. Что-то новенькое. В принципе, все прочно, все крепко держится. Доски еще, когда забьем доски, она, получается, еще друг друга будет держать, вот эта вся конструкция, и никуда не уйдет. Сюда поперечины для более жесткого каркаса и нормалек. Лучшая растопка. Все, 2 есть. Осталось еще 2. Ель, что заметили, очень плохо обрабатывается рубанком. Почему? Потому что везде сучки. И задирается. И получается не совсем красиво. Но нам, в принципе, и не надо, чтобы красиво было. Ну, конечно, хочется, чтобы было красиво, но не получится, потому что, не знаю, возможно, нету просто у нас оборудования подходящего рубанка, которому не важно, есть сучок или нету, он просто берет и все. Но у нас такой, который как бы вот. Такой есть. Да. Еще одна досечка позади. Тут слегка горб, но он еще уберется впоследствии. И вот последняя доска. Это, конечно же, отпилится. И вот здесь, с этой стороны, мы еще сделаем его поменьше.
Почему? Да потому что вон здесь пропеллер вниз уходит, нам это не совсем нравится, а остальные 3 будут вообще идеально. Поэтому будет чуть меньше, но это ничего страшного, я думаю, не произойдет из-за этого. Главное, чтобы она свою функцию выполняла. Да. И все. Все, пора забивать. Что будем забивать? Давай. Вот так вот распилим, да, значит? Ну, И будет дрова нам на растопку. есть такое дело, да. Вот, одна забита. Давай, пошла вторая. Давай заключительный штрих. Нормально. Все, друзья, готово. Готово. 2 дня и готово. Еще одно спальное место. Нет, уже маленькое будет. Да что, с одним вообще нормально. Нормально, отличный. Вообще не шевелится ни капельки. Хорошо, отлично. Не шевелилась? Да вроде нет. Ништяк. Да, все. Да, фигозики. Да, сюда можно будет сделать под инструмент что-нибудь, да? Инвентарная стенка. Темнеет уже, друзья, время 6 час, я уже опять голодный. Надо идти. Надо отдыхать. Надо идти отдыхать, да. Короче, ребят, спасибо вам, что эти бревна привезли. Вот они, собственно. 2 пустили на распил досок. Вот они. Все, полноценный верстак готов. И эти бревна, скорее всего, мы тоже оставим, используем под какой-нибудь, не знаю, под какие-нибудь столярные или плотницкие изделия, работы, да. Ну, возможно, из них будем делать улья для пчел. От души вообще за бревна. Если бы не выдок, мы бы еще не доделали бы, наверное. Нет. да? Мы бы сейчас только бревна Мы бы таскали. искали горбыль. У нас на примете был уже один. Но все же это лучше. Намного лучше. Так что, да, нормально заехали, нормально сделали. В общем, душевно, мужики. Давно уже приносили сюда скатерку. Ну, что-то все никак руки до нее не доходили. И сейчас решили, а что бы нет, да, Михалыч? Да.
О, Только вот это теперь мешается. ну как-то так, что, пойдет. Для сельской местности. Да нормально, что. Фруктики тут все дела. Нормально, пойдет. Все, кушать будем. Кушать и спать. Завтра домой, друзья. Тебе сколько? Полную? Еще одну. Все. Ну что, друзья, 2 дня. И верстак готов. Полностью самодельные доски, напиленные в лесу бензопилой. Готовый верстак. Более-менее ровный, но можно будет на нем что-то делать. Ровные изделия, так скажем. Накрыли его мешком, чтобы снегом не засыпало. Осталось у нас 2 бревна. Мы уже вещи все собрали. Солнышко светит. Сегодня у нас плюс 2 градуса. Идти будет жарко. И очень тяжело, потому что тропу нашу старую замело, это 100%. Особенно на целине. Но это уже другая история, друзья. Да, увидимся в Увидимся. новых роликах. Увидимся в новом видео, да, друзья. Ставьте лайки, обязательно подписывайтесь на канал. С вами были Ипатыч и Михалыч. Всем пока и до новых встреч. Пока-пока.